Камин на втором этаже круглый. Зима, растопка. До меня тут кто-то топил с закрытой заслонкой. Замазали чуть-чуть вот эти кирпичики. А так пашет как часики. Пару слов скажу. Я уже сказал, хватит. Всем нравится. Камин обалденный. Все. Давай, ты станешь, ты скажи, что давай. Да что тут говорить? Ну, дело мастера боится, а я его боюсь. А ты работа нас не бойся. Мы тебя если тронем, то за хорошие деньги. То не доллар, да. Да. Где моя зажигалка? Ну, в общем, А что тут? если нету там определенного ветра, то хватает даже короткой 3-метровой высоты трубы. Вот даже при достаточно сильном огне сюда выброса пока нет. Все, спасибо На, вырубай. за внимание.